А чего это у тебя сегодня фингал под глазом? Да вчера подрался из-за девушки. А с кем подрался? С женой. 3 часа ночи сплю, стук в дверь. На пороге соседка. Тебе соли не надо? Один мальчик с детства был не по годам умен. И чтобы его не призвали в армию, называл себя дядя Федор, жил отдельно от родителей и разговаривал с собакой и котом. Умерла благонравная монашка Маргарита и попала по ошибке в ад. Звонит в ужасе святому Петру. «Святой Петр, произошла ужасная ошибка. Не может быть, чтоб меня действительно направили в ад». Святой Петр обещает помочь и удаляется. Проходит день, и ничего не меняется. Маргарита опять звонит. «Святой Петр, на завтра здесь запланирована отвратительная оргия. Посещение обязательно для всех. Вытащите меня». Святой Петр божится, что все сделает, но за ворохом дел забывает. Через день телефонный звонок. Он с ужасом поднимает трубку и слышит. «Петруха, это Марго. Ну, ты там того, не парься особо». В принципе, я отношусь к людям так же, как они относятся ко мне. Так что, если я к вам отношусь плохо, подумайте, может, дело в вас самих? В бригаде, работавшей на дне карьера, сообщили, что привезли аванс. Так быстро по карьерной лестнице не поднимался никто. Позитивный человек – это тот, которого послали нафиг, а он вернулся оттуда отдохнувшим и с сувенирами.